может зараз бахнуть, не лякайтесь. С тобой что Как как? С тобой что случилось, говорю? Все, в порядке со мной. А что ты такой грустный? Да ты что? Я сама радость, искрометная. Радость. Угу. веселье, а смех ты... и радость а мы чему приносим растер? людям. А чему ты радуешься? А вот тут ты прав, вот тут ты прав, радоваться-то и нечему, а я радуюсь. Как нечему? А чему? Почему нечему? А чему? Блин, я тебе за счет ты вопросом на вопрос отвечаешь постоянно. Знаниями не владею. Знаниями. Мозгишки скудненькие. Знаниями владею. Мозгишки скудненькие. Что за знаниями? Какими знаниями владею? Никакими не владею. Владеешь никакими? А вы так откуда? Ты жирой, только... А ты откуда? Ты... Я с Кизляра. С Кизляра? Да. А в какой части? Это ближе к Кавказу где-то, да? <coughs> да, Дагестан. А, ты дагестанец? Ну, в смысле, житель Дагестана? Да. А я из Белгорода. Какая ж тут у нас радость? Белгород. Что, что там в Белгороде? Безрадостно. Безрадостно? Угу. А что там? Бомбят что, бандеровцы. Бандеровцы. Бандеровцы бомбят? Что, сильно, что ли? Да, да. Астап Сулейман, Берта Мария, Бендер Би хуже всех бомбит. А что это? ПВО не сбиваешь, что ли? Все ж не собьешь, понимаешь. А осколки у них какие опасные. Иногда осколок упадет, так больше горя она делает, чем сам беспилотник. Они их начиняют всяческими э, взрывчатыми веществами. Даже осколки с боевой частью у них. Хитрые? Хитрые бандеровцы. Заранее во все осколки боевую часть размещают. Хитрые, да. Очень хитрые. Война это. Ты сам-то бывал на СО? Не, не был Ну, скоро, скоро. Че скоро, скоро? Все там будем. А че, ты че почему не пошел? Я же в Белгороде, я служу как раз. А, ты служишь? Да. А че, че, че ты делаешь, как служишь? Где служишь? В военкомате в Белгороде. В военкомате? Да. Начальник юридического а отдела Белгородского городского военкомата. Подполковник. А, а сам что ты на войну не идешь? Так я ж на войне, я же в военкомате. В Белгороде. Я ж не в Кизляре, я ж в, войне, я ж в Белгороде. Тут, тут война в 20 километрах. А сам. Тут война вот прямо здесь рядом. Я говорю, что ты напередок на туда не идешь своих да, у, по, полномочия кому-нибудь свои там отдай, бля, молодому, бля, иди туда. Зачем? Э, война дело молодых, как же. Ж. Э, они бегать могут, приседать, отжиматься. А я уже нет куда уж мне. Я свое отбегал. Теперь молодых очередь. А что ты свое отбегал? Где ты, где ты бегал? Да где я только не бегал, за свою жизнь-то. Долгую. Где меня только не носили черти. По приказу батю, ну, батюшки-царя ну, батюшки и отчизны. Да. На войне ж не бегал. Да где ж? Ну конечно на войне. Что ж ты про меня-то все? Я про тебя-то хочу спросить. Про меня-то все понятно. Я подполковник, куда ж мне а? бегать? Рядовые бегать должны. Я отношусь к когорте, славной когорте стра страшных старших офицеров. Не моя э, барское дело по окопам бегать. А что ты про меня хочешь спросить? Хочу то же самое, что ты меня спрашиваешь спросить. Почему Твоё ты... Твое барское дело? Про тебя хочу спросить то же самое, что ты про меня спрашиваешь. Почему ты не в окопе? Ты же молодой. А Родина в опасности. Ну я же ответил тебе на вопрос. Теперь хочу твой ответ. Родина в опасности, А теперь хочу твой. Теперь хочу твой. Ну раз мы объявили СВО, специальную военную операцию, значит существовала какая-то опасность опасность нашей родине. Не просто ж так мы объявили СВО из-за того, что кому-то захотелось. Нет, только из-за наличия опасности. Ничего. Мы что же, по-твоему, без причины мы. воюем с Украиной? Нет. Это Ну так скажи мне, почему ты? Меня ты спросил, я тебе ответил. Теперь хочу услышать твой ответ. Почему да, ты? я не пойму, что по раз, говорить. Я тебе говорю, не забрали же меня, говорю. вот почему я не там. Ну, меня же тоже не забрали, я же сам служу. Почему ты так сам я не ты пришел? Сам служу. Где ты сам служишь? Даже тебе только что ответил. Что ты делаешь сам же? В военкомате, что ли? это что, служба, что ли? Конечно, служба. Да, это служба. Тяжелая, опасная, трудна. И на первый взгляд, как будто не нужна. Не нужна, как будто тоже на второй. И на третий тоже. Да, -то ты, б... ты по-моему, сам бандеровец, бля, ну ты Я не пойму, а ты что, боишься бандеровцев, да? Ты я ищешь боюсь, любой я... предлог, обозвать офицера российской армии, э, каким-то образом э, оправдать свое нежелание служить матушке России, как угодно, назвать э, русского офицера Бандеровцем. Как я говорю, я правду ты говорю. Ты я ты задаю должен, тебе я простой ты вопрос. Ты Точно? Такой же точно вопрос, который задал ты мне, но я тебе ответил. Не, ты а ты мне не хочешь, а ты все, да, а ты, а что? ты, а ты, а ты за себя ответь, не за меня. За себя я все знаю. Бля, ты офицер российской армии, что ли? Ну конечно, подполковник, Бондаренко, Степан Андреевич. А ну покажи свою корочку. Зачем? С какой такой радости? Я буду... С какой Покажи, радости я предателю, предателю Родины, который не собирается защищать Родину, я буду показывать свои военно-учетные документы? Да не буду я ничего тебе показывать. Ты же, ты же нас предатель, ты же Родину не любишь. Зачем же я тебе буду показывать? Если бы ты любил, если бы ты любил армию. Но ты же сидишь в чат рулетки. Чем же ж я хуже тебя? Почему ты считаешь, что у офицера российской армии нет возможности пообщаться со своими будущими подчиненными, убедить их в праведности наших действий, в необходимости защищать Родину? А Почему, ты ищешь оправдание своей Почему ты ищешь оправдания своей трусости? Почему ты ищешь оправдания своей трусости во мне, в том, кто свой долг перед Родиной исполняет честно? Понятно, понятно, понятно. Жалкие потуги оказаться э, приверженцем какой-то там демократической справедливости и законности, прикрыть ею свою трусость, нежелание защищать родину. Вот оно все, вот где проявляется патриотизм российского гражданина. Туда, туда пойти, ты туда пойти. Я уже свою защищал. Теперь твоя очередь. Я же еще раз говорю: теперь очередь твоя. У нас все по очереди. Ты молодой человек, я уже не молодой, поэтому очередь твоя. Да, какая разница, какой ты Да, такой? действительно, какая разница в окопе? весишь что 100 килограмм или 70 Можешь пробежать 100 метров или 3. Действительно же никакой разницы. Все равно же идти на корм сам. Правильно? В общем, не увижу я тебя, да, герой Дагестана? Трус ты, трус. Давай. Искренне не рад был тебя видеть. Не люблю трусов. Хотя в твоем случае, возможно, это и полезное качество. Возможно, когда-нибудь, когда-нибудь и же сумляшась, ты и поймешь, в чем великая сермяжная правда. А сейчас иди в сад.